Вчера штормовое предупреждение было, что сильный ветер будет. Ветер есть. Но на сайте температуру показывает уже 16 градусов тепла. Машет. Манит меня, манит. Оранжевый, хорошо. Сходили до магазина, до Ашана. Снимать ничего не стал, на улице ветер сильный. Вот купили лепешку фатир. У нас с сыром слоеная. Съедается на раз-два. Еще теплая. Такие вот хрустяшки. Сейчас чайком.